First of all, thank you very much for coming today. I always look forward coming back to Russia to see everyone. Я всегда очень стремлюсь приехать в Россию обратно, чтобы встретиться со всеми вами. Because every one of you always have a nice smile to me. Потому что все вы всегда мне очень улыбаетесь красиво. I always have good students. И вы всегда самые прекрасные ученики. Thank you. Спасибо. No previous fengshui training series. Это такая серия тренингов фэншуй, для чего не нужна предварительная подготовка. Mainly, I will be talking about subjects, an unusual subject for people that didn't know anything about feng shui. В первую очередь я буду говорить о такой особенной теме для людей, которые ничего не знают о фэншуй. But they want to know something about feng shui. Но они хотят что-то узнать о фэншуй. Equally is quite important for the more professional feng shui people. Это важно также и для более профессионалов feng shui. So that they can take advantage and refining what they already know. Так чтобы они тоже получили пользу и как бы свои те знания, которые у них есть, также улучшили и приблизили к как бы получили больше пользы для существующих знаний. Therefore, some of the things that I'll be talking about may be a bit too elementary for some of you. И некоторые вещи, о которых я буду говорить, может быть, будут слишком простыми для некоторых из вас. Be patient, because people all come in different levels. Но будьте терпеливы, потому что люди с разным уровнем знаний всегда приходят. So, let's talk about feng shui. И давайте поговорим о feng shui. Kan yu. It means kan yu is another word in Chinese when we use for feng shui. Kan yu это другое слово китайское, которое мы также называем feng shui. It means the order of heaven. Это означает порядок неба. And the arrangement of earth. И организация земли. In feng shui theory. И в фэншуйских теориях. Heaven governs the sun, moon, stars, and time. Небо управляет солнцем, луной, звездами и временем. While the earth contains the arrangement of mountain. В то время как земля, на земле появляются горы. Land, water, and sea. Земли, вода, моря. Ancient feng shui masters have written their experience based on their research of dragon qi. Древние мастера набирались опыта, основываясь на изучении ци дракона. And eventually it transformed into the theory of feng shui. И в конце концов это трансформировалось в различные теории feng shui. Learning the ways of arrangement of earth. Изучение путей строения земли. Is to trace the dragon qi, which is the mountain path and movement. Исследование за ци дракона это проходящий по горным путям и движению гор. And where it stops and settled by the water. И изучение мест, где оно останавливается и как бы останавливается около воды. Dragon qi, which is mountain qi. Ци дракона это горная ци. It stops when it contacts water. Останавливается при соприкосновении с водой. So that's where the highest concentration of the best sun qi, the vital forces. Можно сказать, что это места с высшей концентрацией наилучшей жизненной ци или жизненными силами. Therefore, the dragon shen qi. Поэтому шен ци дракона. It needs the presence of water to collect and gather it in one place. Требует присутствия воды для того, чтобы собираться в одном месте. On the contrary. Но с другой стороны. Wind is the worst factor because it disperses qi. Ветер это худший фактор, поскольку он рассеивает ци. Feng shui is kan yu. Feng shui это kan yu. Kan yu is the way and means to look
for a place where the dragon chi. А канью это место и средство поиска мест, где ци дракона. Where it has gathered while sheltered from the wind. Где она собирается и где она закрыта от ветра. Our ancestors had long recognized that there is a natural power of chi. И наши предки распознавали, где существуют природные силы ци. In our environment that governs the success and failure of all human beings. В нашем окружении, которое управляет успехом или падениями всех людей. This forever changing chi power exists in the air. Эта вечно меняющаяся сила ци существует в воздухе. Присутствует в воздухе, в воде. Water. В воде. And earth. А также в земле. As it influences all things on earth. И поскольку она влияет на все силы на земле. By the ways of peaks and valleys. А также в долинах и в горах. From the mountain range. It moves from the mountain range. It by the way of the mountain. То есть она движется вместе с горами, через горные хребты. Because it rises and falls. In and goes out of sight. Она поднимается и спускается и движется в стороны. And it twists and turns in all directions. И интересно движется во всех направлениях. For this, we call the chi power as dragon chi. И это называется силой ци или ци дракона. Feng Shui shares the same mysteries as the dragon. Фэншуй основан на той же мистике, что и дракон. A mystical flying animal. Дракон — это мистическое летающее животное. That lives in heaven. Живущее в небесах. And feng shui is an abstract theory. И фэншуй — это абстрактная теория. That cannot be compared by real facts and science. Которую невозможно сравнить с facts. Которое невозможно как бы проверить фактами науки. It can only be demonstrated by the manipulation of its environmental condition. Ее только можно продемонстрировать, основываясь на манипуляциях с внешним окружением. And the final proof of its outcome. И окончательными подтверждениями результатов. Because it's not a science, so we cannot prove it until we see what's happened at the end. То есть это не наука, поэтому мы не можем привести доказательства, пока не получим конечных результатов того, что произошло. Now, apart from the Luan Tou, which is the land form. И кроме Luan Tou, то есть земных форм. And Li Qi, which is the energy flow. И Li Ci, то есть энергетических потоков. We need to be aware. That there's also another existing factor in feng shui. Нам также требуется знать, что существуют и другие факторы feng shui. And it is the perception feng shui. Это feng shui восприятие. Which is the meaning of seeing. Это как бы значение вида. What we look at. То на что мы смотрим, того на что мы смотрим. Is it really what we see? Является ли то, что мы видим, действительно тем, на что мы смотрим? It is based on the theory of interpreting. Мы основываемся на теории интерпретации. What we can physically see in everyday's life. Того, что мы можем физически наблюдать в повседневной жизни. Let's make a few examples from the courses. И давайте приведем несколько примеров из курсов. The first one. Ну, первый. Now, the main door basically it represents the face of a person. Главная дверь в целом представляет лицо человека. The outside, if the outside is dirty and is cluttered and unclean. Если сначала снаружи clean or dirty. Грязно снаружи перед дверью или чисто. It denotes skin problems. Извините, если это не чисто, если грязно. Перед дверью это вызывает проблемы с кожей. Or scars. Или шрамы. People prone to get scars. То есть у людей появляется больше возможность шрамов. The second one. Второе. In here.
Как здесь, на фото. This is from my sister's house. Это в доме моей сестры. I took the picture. Я у нее сфотографировала. It's to force a cable from one room to the other underneath the door. Вот этот пример. Она протащила кабель из одной комнаты в другую под дверью. It denotes tendonitis. Problem with the legs, you know, you get tendonitis. Это может привести. Inflammation of the tendon. Проблемы с ногами, воспаление сухожилий. And leg problems. Leg. И проблемы с ногами вообще. Many of you have seen this picture before. Does your sister have problems? Yes. И сестры, у сестры Мими действительно есть проблемы с ногами. I told her many times. Я уже много раз говорил ей об этом. This time because I'm preparing the course. И в этот раз, когда я готовила курс, I show her the picture. Я ей показала эту фотку. And I show her the context of my course. И я показал ей содержание моего курса. Last week she told me. Last week she told me she drilled a hole. И на прошлой неделе она мне сказала, что просверлила дырку, наконец. From this room to this room. Из этой комнаты в ту. The cable is no longer there. Так что кабель уже не видно. She had it there for many years, and she suffered for many years. Но у нее это было много лет, и много лет она страдала с ногами. But only when they change it, there's nothing I can do. Но, к сожалению, она вот изменила это только сейчас, и я ничего не могла с этим поделать. It's only making some impact because I show her my course. Но это на нее произвело впечатление только после того, как я показала ей свой курс и содержание его. I told her that her picture will be shown in Moscow. Я ей сказала, что эту фотографию я покажу в Москве. From San Francisco. Из Сан-Франциско фотографию отвезу в Москву и покажу. So it will be interesting in 6 months, 1 year, I want to know if her leg actually has improved. И, конечно, мне интересно будет посмотреть через полгода, год, что будет с ее ногами, улучшится ли состояние. So this is something personal for me to keep track. Так что это даже что-то такое личное для меня, на что следует обратить внимание, требуется обратить внимание. Many of you have seen these two pictures before. Многие из вас уже видели эти две фотки раньше. It was about different things. It was about different subjects. Это, конечно, относилось к другой теме. The reason I chose these two pictures. Но почему я выбрала эти две фотки? Because it shows you a great degree of tilting the door. Потому что это показывает, на какой угол можно повернуть дверь. This is in Hong Kong, somewhere in the village, back. Very, very far away. Это в Гонконге, где-то в одной деревне, довольно далеко. The old houses, some of the old houses, they still exist. Там есть такие старые дома. This house has been abandoned. Этот дом уже заброшен давно. But it shows you in the past somebody either they changed the door to get a better guachi. Но здесь видно, что в прошлом люди либо поменяли дверь, чтобы получить лучшие ци. Or when change of period luck. Или если они меняли удачу периода. They decided to change it to get the better direction. Они решили поменять ее, чтобы получить лучшее направление. But what I wanted to show you today. Но что я хотела бы вам показать сегодня. Is when people are tilting, they're tilting the door in a great degree. Да, когда люди поворачивают дверь на большой градус, you can see on this side is this wide. Видите, this, вот с той стороны какая ширина, this и здесь side is only this wide. А с этой стороны, соответственно, so совсем мало. Big difference in angle. Довольно большой угол. So this actually it's very it produced. И такой угол создает очень расчетливых людей. People they have bad temper. Людей с горячим темпераментом, с таким взрывным характером. Calculating people means they scheming all the time. И расчетливые люди означают, что они постоянно все просчитывают, строят схемы. Chinese we call some subjecting. That means your heart is not in the right place.
По-китайски мы называем это, что сердце не на месте. You don't have a straight heart. Нет, не прямое сердце. Right, master? Правильно, мастер? So, this is a good example. И это хороший пример. Because it shows on both sides. Потому что он показывает это с двух сторон. I call this the bat house. Я называю это дом летучая мышь. Because it looks like a bat. Потому что похож на летучую мышь. So, anyway, the next one. Следующее. Anatoly, it doesn't move. Oh, here it is. Okay, when there is. Okay, unused existing doors. Используется существующая дверь. When the people they have. Неиспользуемая дверь, существующая дверь, но неиспользуемая. When they have a door in the house. Если у нас есть дверь в доме. It's a proper entrance door. И это нормальная входная дверь. But they lock it or they block it. Но они ее закрыли или заблокировали. It indicates bad scars. Это показывает after surgery, yeah. Это на плохие шрамы после операции, например. So when you have a door and you need to put things there, you have to think about it. То есть если есть такая дверь и вам необходимо что-то поставить, то вам нужно об этом задуматься. Are you okay? Yes, yes. Here. This is waterlogged or water damaged floor. Это пол, который был залит водой и повреждён водой. When people live with a condition with rotten floor because of water damage. Если люди живут в таких условиях, где пол прогнил из-за воды, it affects their lungs. Это влияет на их лёгкие. Because water it affects their position, that's what the water in the lungs. Потому что вода влияет на их позицию, на то, что в лёгких скапливается вода. The next. Again, how do I make it? Okay. Thank you. Suspending storage units over the bed. Это вот какие-то шкафчики над кроватью. It gives, when you're sleeping in this area, when you have these space storage. People want to use the space above their bed. Вы спите в таком месте, и людям хочется над кроватью использовать какие-то места для складывания вещей. It denotes inferiority complex. Inferiority. You're inferior. You're not confident. То есть неуверенность в себе, комплекс неуверенности, да, неполноценности. Inferiority complex. Yeah. And underachieve. И недооценка, низкая самооценка. Underachievement at work or at school. Недостаточное достижение в школе и в работе. Well, this is perception feng shui. Вот это feng shui восприятие. But in real feng shui theory, we always avoid this anyway. Но в любом случае в обычном фэншуй мы тоже избегаем. Традиционно фэншуй, я имею в виду, вот этих балок над головой в любом случае. It is because when the energy get hit and is stagnant in here. Потому что энергия, она застаивается здесь и как бы падает. Or too much turbulence when the energy comes in and creates turbulence is not good for your head. Или возникает слишком много завихрений вот над головой. This is an acceptable one. Такой вариант приемлем. This one is recessed. The bed is actually in front of all these little recessed area for storage. То есть в данном случае кровать стоит перед шкафом, да? То есть она упирается в шкаф. So шкаф не нависает над головой. You can actually bring the bed forward. То есть можно кровать даже немножко отодвинуть. This one is the bedroom has so many mirrors. И вот здесь в спальне очень много окон. It denotes a person who loves himself. Это означает, что человек очень любит сам себя. And they can become very selfish. И такие люди становятся очень эгоистичными. Ah,
Зеркала. Я сказал окна? Да. Да, зеркала, конечно же. Mm-hmm. I just... Miss, Это были множество зеркал, в которых отражается, вызывает вот такой эгоизм у человека. Usually for feng shui you want to avoid to have mirror at your foot or at the head. Обычно в фэншуй мы избегаем зеркал у ног или изголовья. On the side is acceptable. Сбоку это приемлемо. But not that many. This is going all the way. Everywhere. Но не так много, здесь они видите, всю стену занимают. That's excessive. Слишком много. So that doesn't mean that you cannot have any mirror in your room, okay? Не значит, что у вас вообще не должно быть никаких зеркал в комнате. And the fact the mirrors they cut your image. That's another factor. На это уже тоже, но это другой фактор. Yes, but in perception feng shui, we talk about a person who just enjoys looking at himself all the time, and that promotes selfishness. Но в фэншуй восприятие мы просто говорим о том, что если человек слишком любит смотреть на себя постоянно в зеркало, это приводит к эгоизму. Kitchen. We are talking about kitchen. Здесь кухня. Мы говорим о кухне. If you have kitchen in the north. Если у нас кухня на севере, Now, kitchen belongs to the water element. Кухня относится к элементу воды. It denotes a lot of arguments and verbal fighting. Она означает много. В этом случае может возникнуть много разговоров, споров, вербальных таких битв и аргументации. Gossips and blood-related accidents. Сплетен и аварии, связанные с кровью. If the kitchen is in the south, а если кухня на юге? Because water kitchen is kitchen belongs to the water element. И кухня, потому что относится к элементу вода. So if it's in the south, it's a clash. Если она на юге находится, то мы получаем столкновение. It's a fire and water clash. Это столкновение огня с водой. Which is very serious. Достаточно серьезная. So we try to make kitchen situate in not in the water sector. Поэтому мы стараемся, чтобы кухня не располагалась в водном секторе. This gets very very complicated because then we're now talking about having to look at the sectors. But this is for no training, so I'm just trying to say if you have a kitchen in the north, I think I've confused a little bit. If you have kitchen makes fire. Ну здесь все мы перешли к направлениям, да, немножко сложно, но я немножко всех запутал, наверное. На самом деле в кухне создается огонь. Yes, and north is the water. А север это вода. That's right. I have to put it straight. I apologize. Я должна это правильно сказать, то извиняюсь. So north is the water and kitchen is fire. Север это вода, а кухня является огнем. So, if you have the kitchen in the north, если кухня располагается на севере, then you will have a clash. Тогда возникает столкновение. So be very careful. Так что будьте очень осторожны. The same thing if you have the toilet in the south is the same theory. А следующее, если у вас туалет на юге, та же самая теория. Because again it's water and fire clash. Потому что опять возникает столкновение воды с огнем. This is an open style kitchen. И это open what? Open style, no doors. Это кухня с открытым стилем, то есть без дверей, открытого стиля. It's a very modern approach. Очень современный подход. A lot of houses they have this sort of arrangement nowadays. В наши дни очень во многих домах именно такое расположение в кухне. It denotes bad temper, people. Но это приводит людей к такому взрывности, да, к такому горячему темпераменту. And excessive spending. И излишним расходом. They like to buy a lot. Они хотят слишком много покупать. So this is water dripping. Это текущая вода. Maybe not that much, but. Ну, может быть, не так много ее капает. If your water tap has a leak, it needs to be repaired.
Если кран течет, его нужно отремонтировать. If it drips, drips, drips all the time. Если он постоянно капает. It denotes headache. Это вызывает головные боли. It's draining and also sometimes it could lead to losing money. Иногда это приводит также к потере денег. Not particular this slide. This one doesn't have a slide. Fire represents infections and pain. Огонь представляет инфекции и боли. In the kitchen, such as microwave oven. И в кухне такие вещи, как микроволновая печь. Electrical appliance. Электрические разные приборы. Electrical wires. Электрические провода. They present nerve infections. Они представляют собой нервные инфекции разные. Heaters and hot pipes. Горячие трубы и нагреватели. Like for the central heating system. Как для центрального отопления, например. They represent tube tracks infection. Они представляют инфекции. Tube tracks. Tube. Anything with a tube, like lungs. То есть инфекции разных сосудов, да, то есть даже легкие и все остальное, все, что с сосудами связано. So if there's any problem with those area and it relates to different parts of your body. Если у вас есть проблемы с этой областью, то это может быть связано с проблемами в теле, этими проблемами в теле. So is the nerve infections or tube tracks infections? Так что это инфекции сосудов или нервов? How to get rid from heaters? Repair it. Отремонтируйте их просто и все. If you have problem in there. Болезни возникают, если у вас течет что-то или проблемы с ними. If you have a heater and that heater is making a lot of bang, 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 often you have water, you have air bubble. Если у вас есть, допустим, отопительный прибор и там что-то такое бум, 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 и потом там пузыри появляются. Or the joints are leaking or something. Или текут соединения или что-нибудь еще. Everybody have microwave oven wires, and if they have no problem. И у всех есть микроволновые печи, провода, и если они в порядке. They don't represent any problems. Тогда они не представляют никакие проблемы. It's only when we know we have certain illness or something happened that you need to check these areas. То есть, если только мы знаем, что что-то там не в порядке с ними или что-то у нас происходит, тогда нам нужно обратиться к этим областям. То есть проверить эти все места. About toilets. По поводу туалетов. All drainage pipes in the house that represent the excretion system of our body. Все канализационные трубы в доме представляют систему выделения нашего тела, выделительные органы. Это слезы, которые капают. Нос, mouth, рот, and anything with urinary tract, и уринальную мочеполовую систему, or bowel, и, ну, соответственно, все выделительные органы. Кишечник и так далее. Next one. No, no, no. So they. Hold on. All drainage pipes in the house represent the excretion system of our body, especially those in the toilet. Особенно трубы, вот канализационные трубы туалета. If they're dirty, если они грязные, if the pipes are twisted, the wire twisted, трубы как-то перекручены или что-то еще, oxidized, они окислились, making noise or broken, они сломаны или они шумят. They bring illness to the excretion system of our body. Они приводят болезни к вот этой выделительной системе нашего тела. Finally, living room. И наконец, гостиная. If you see the joining area of the wall to the ceiling. Если вы видите вот это место соединения стены с потолком. This area, like between ceiling and the wall. Эти стенка и потолок. Or, или, or the wall to the floor. Или соединение стенки с полом.
If these areas are damaged or show mildew, если эти области разбиты или там какие-то mildew, like these green things, или грибком поросли или что-то такое сломано. Molds. They denote dental problems. Они это связано с проблемами зубов. So, с зубами. Passage and hallway. И проходы и холлы. Okay, sorry. Okay, passage and hallway. И проходы и всякие коридоры. The narrow passage or hallway. Узкие проходы и коридоры. Very narrow, huh? Очень слишком узкие. It denotes hemorrhoid problem. Вызывают геморроидальные проблемы. Particularly if the end of the corridor has clutters. Особенно если в конце коридора. Garbage can. Garbage. Или мусор какой-то. Or if there's a toilet. Или если там туалет. They denote infections in the intestine. Это приводит к инфекциям в кишечнике, кишечника. Our living area represents many things in the human body. Наши жилые области представляют много вещей в человеческом теле. Family relation. Family relation. Отношения в семье. And daily life. И повседневную жизнь. For example, the southeast. И, например, юго-восток. Many of us we know it represents the eldest daughter. Многие знают, что это представляет старшую дочь. But for the body. Но для тела. We're talking about the liver. Мы говорим о печени. Gallbladder. Женском пузыре. And the hip. И бедрах. The northwest. А северо-запад. Is the father. Это отец. Or the elder male. Или старший мужчина в доме. Basically, the person who brings in the income. В целом, тот, кто это кормилец, тот, кто приносит в дом деньги. It represents the head. Он представляет собой голову. Bones. Кости. Lungs. Легкие. Lungs. Легкие. And large intestines. И толстый кишечник. Кости и толстый кишечник. The foot of the wall or the edge of the ceiling. Ноги, ступни. Same thing. The same pictures. These two places, they represent the bones or the teeth. Точнее, those two places. Yeah. Вот эти соединения потолка со стенами и потолка с пола со стенами представляют кости, bones and и зубы, кости и зубы. That's why earlier we talked about if they have damaged mold or anything. Поэтому мы говорили, что если они разбиты, там грибок завелся или что-нибудь подобное. It denotes dental problems. Это приводит к проблемам с зубами, то есть. Придется идти к доктору, к дантисту. У хозяина или у жены? With the owner or with his wife? Sorry? With the owner or his wife? Everybody in the house. У всех в доме. У всех жильцов. You can get insurance. Ну, можете, конечно, страховку купить. The best insurance to fix it. The best insurance. Лучшую страховку, которая также закрывает и вот эти проблемы с зубами. То есть закрывает дантиста, чтобы починить все. Oh, I'm going backwards, sorry. Right. The outside environment. Внешнее окружение. We don't want permanent loud noise. Мы не хотим, чтобы постоянно был шум, громкий шум. Such as if you live near the airport. Например, если вы живете рядом с аэропортом. You get the airplane all the time. Над вами постоянно будут летать самолеты. This is a noise shower, actually. Это конечно ша звука, ша шума. Or you live near the train station. Или вы живете около вокзала. Or you're in an area has high traffic. Или в месте, где такое напряженное автомобильное движение. Anything
А? В Москве. Like in Moscow. Sorry? Like in Moscow. Yes. Or many parts of the world. На самом деле во многих частях мира. Also, if there are constructions going on, many other things. Those were only three examples. Если где-то есть стройка или что-то подобное, здесь всего только три примера. Because they constantly there, if there are traffic outside and постоянный шум. Стол для клавиатуры. And if you have a good sound barrier system, если у вас даже хорошая звукоизоляция, it doesn't affect you so much. Если хорошая звукоизоляция, это не так сильно на вас влияет. It brings heart trouble. Это приносит проблемы с сердцем. And deafness. И глухоту. And affects your hearing, basically. И влияет на ваш слух, конечно же, в первую очередь. Permanent odor. Постоянный odor. Or bad smell. Запах или неприятная вонь. Now odor does not necessarily have to be garbage smell. То есть, конечно, запах не обязательно это мусорка только. It could be chemical you're smelling all the time. Может быть химическое что-то, что вы постоянно около химического завода запах получаете. Anything that is unpleasant smell. Все, что неприятное, неприятно пахнет. Now, such as garbage dump. Ну, допустим, мусорка. Poor hygiene condition. Или какое-то просто грязное место, негигиеничное. Or say like some people's house, they just smell all the time. Или чей-нибудь дом, который постоянно неприятно пахнет. It brings confusion. Это приносит запутанности. And high blood pressure. Высокое давление. It's harmful to the health for sure. Это harmful to the health. Это вредно для здоровья. And especially to the digestive system. Ну, особенно для пищеварительной системы. A lonely house. Одинокий дом. That denotes a loner. Приводит к одиночеству. Antisocial. Антисоциальным вещам. Self-isolation. Самоизоляции. People can get arthritis. Arthritis, bad in the limbs, bad weather. Людей ревматизм появляется. Stroke. Инфаркт. Or polio. Polio. Polio is it's something you don't get very much anymore. It's polio. Полиомиелит. Полиомиелит. Yeah. I have a personal experience. У меня даже есть такой личный опыт. When I was in Colombia, South America, в Южной Америке, a friend took me to this woman's house. Один друг отвел меня в дом одной женщины. She lived by herself. Она жила сама по себе. Because she makes pottery. Потому что она делала керамикой занималась. My friend took me there to look at her work. И мой друг отвел меня, чтобы посмотреть на ее работу, чтобы купить что-то. But I look at her place. Но я посмотрел на ее место. It's like that. Оно вот такое было. It has no support. Не было никакой поддержки. Nothing on either side. Ничего ни слева, ни справа. The front goes all the way down. Перед ней, перед входом все был спуск вниз резкий. So her house is constantly subjected to a lot of wind. Так что ее дом был подвержен постоянным ветрам. When I talked to her, we didn't talk about feng shui. И мы не говорили о фэншуй, но я говорила с ней. But she told me that her son died. Когда она мне рассказала, что ее сын умер. And she's divorced. Она разведена. And she has a son. У нее был сын. Her son even died. Но он умер. Because her son was killed in an accident. Он был убит в аварии. In classical feng shui, this sort of house they bring accident or death to the son. В классическом фэншуй такого рода дома приносят аварии или смерть сыновьям. So anyway, this is not a good condition. В любом случае, это не лучшие условия. Again, when you go back to traditional feng shui. Опять же, возвращаясь к традиционному feng shui. There's nowhere for the qi to gather. No. Здесь нет места, чтобы ци собралась. It's constantly in turbulence. Это место находится в постоянных
турбуленция, взвихрение. Это бедная и грустная женщина. И одинокая женщина очень. So, wealth collection, wealth location. What? Wealth? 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 Not yet. I will have a slide for it. In the course, I will be talking about area for wealth location. На курсе я буду рассказывать о расположении для богатства. Where not to damage the area. Как не эти места богатства не повредить. What can happen to that area? Что с этими местами может случиться? So, for example, if the wealth location is facing the kitchen. Например, если место богатства смотрит на кухню. It produces gamblers. Это приносит азартных игроков. Opportunists. Или оппортунистов каких-то, тех, кто оппортунист. When they are opportunists, when they see something, they will do it. But in this case, they don't even think, even if it's the wrong way. Люди будут, когда видят что-то, это оппортунисты такие, которые видят что-то делают и не думают, даже если это неправильно, но они все равно будут делать. We all have to take our opportunity. Нам нужно всем использовать наши возможности. But with good common sense. Но с здравым смыслом. But these people, they are high risk. They want to gamble. They но эти to люди, вот они любят рисковать, любят играть в азартные игры. Of course, you know, in feng shui, in classical feng shui, we have other interpretations. Ну, конечно, в классическом feng shui у нас есть другие интерпретации. Now, if the wealth location is facing the bed. И если сектор богатства смотрит на место богатства. Okay, it denotes the people will sleep very well. Faces where? If the bed is facing the wealth location. А кровать направлена на вот это место богатства, то люди очень хорошо спят. And the people will sleep very well. Люди спят очень, будут спать очень хорошо. So let me finish it up. I think I'm running over time. Давайте я на этом закончу, потому что уже заканчивается время. Perception feng shui does not require using the low pad. Feng shui восприятие не требует использования лапани. In case those don't know about what low pad is. Если вы не знаете, что такое лапань. It's an instrument. Это инструмент. The Chinese feng shui masters they use it for taking measure. Которые используют китайские мастера feng shui для измерения направления сторон света. It can therefore perception feng shui can only focus on the human side of feng shui. И feng shui восприятие может только ориентироваться на человеческую сторону feng shui. In terms of good results for health and love. В терминологии хороших результатов and for health and love. Хороших результатов в здоровье и удаче. The emphasis are mainly on the living condition. И, конечно же, упор делается на условия жизни. Thinking process. На процессы мышления and our living condition, и наши условия жизни to make the adjustment. Для того, чтобы приспособиться правильно образом. But very importantly, и правильно сделать изменения. Но что очень важно, for the larger scale buildings and industrial developments, для больших зданий и промышленных предприятий крупных, or if you're seriously talking about feng shui assessment. Или если вы серьезно думаете о каких-то фэншуйских вложениях и строительстве. We will always need to rely on a traditional feng shui master. Вам, конечно же, потребуется всегда опираться на мастеров традиционного фэншуй. To practice the traditional method. Те, кто опираются на практикуют традиционные методы. This course will offer the perfect chance for those who would like to know about feng shui but never had the time. Курс предлагается тем, кто хотел узнать достаточно о фэншуй, но ни у кого никогда не хватало на это времени. Equally, this is a very powerful feng shui application. И это очень сильное средство фэншуй. To incorporate in the traditional feng shui. Которое можно использовать вместе с традиционным фэншуй для профессиональных практикующих фэншуй. So, thank you very much. Спасибо вам I большое. Hope you enjoy this. Надеюсь, вам понравилось. Thank you.